Традыцыйнае месца сустрэчы – Брэсцкі дзяржаўны тэхнічны універсітэт. Выкладчыкі, праграмісты, перакладчыкі, студэнты. У зале каля 300 чалавек. Беларускую зіму уже смело можно назвать одним из интеллектуальных брендов Украины. Сейчас у нас проходит уже 21-й турнир «Беловежская зима». Когда этот турнир начинался как турнир для начинающих команд, но вот он уже вырос до очень высокого уровня, высокого и представительного. И сейчас это место, куда приезжают самые сильные команды, чтобы побороться за кубок и медали. География турнира широкая. Удел у интеллектуальных баталиях прымаюць гульцы з краін суседак Беларуси, России, Украины и Польши. У складе сборных и знаўцы белорусского элитарного клуба и чемпионы свету по что где кали. Во-первых, это должно быть действительно просто интересно, должно этого хотеть. Вот, этого хотеться все время что-то новое узнавать, что-то читать, не знаю, смотреть. Но именно то, что нравится. Это должно нравиться. Это первое. Во-вторых, очень много, на самом деле, значения, как в любом деле, имеет опыт. Это все-таки командная работа, потому что в любом случае наши ребята, начиная от школьников и заканчивая уже взрослыми командами, это люди командной работы, а сейчас это во всем мире ценится. И поэтому энтузиазм, только энтузиазм и желание соревноваться, искать новых друзей, находить правильные ответы и движет этой силой. Што дзе калі гульня, якая звязала не одно поколение и зараз аб'ядноўвае шмат людей по всему свету. Сярод яе гульцоў шмат и брэсцкіх команд. Любое занятие, по сути дела, это ответ на вызовы, которые окружающая среда или обстоятельства бросают человеку. И чем сильнее эти вызовы, тем больше наслаждения человек получает, преодолевая их. Также и здесь, участвуя в турнирах максимальной тяжести, отвечая на максимально тяжелые вопросы, мы каждый раз ломаем себя, ломаем свою лень, ломаем свою апатию и получаем от этого удовольствие. Мы выходим каждый раз на новый уровень. Па выніках двухдзённых баталій перамога за зборнай дзвюх сталіц – Москва-Мінск. Але іншыя каманды ўжо гатовы ўзяць рэванш і ізноў сустрэцца на пляцоўцы Беловежскай зімы праз год. Евгения Мороз, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».